Глава 1866. Барон Золотого Пламени. Этот старший и правда живет в довольно уникальном месте. Хань Ли ошеломленно посмотрел на ослепительно-золотой остров. Хе-хе, это всего лишь одно из его странных увлечений. Ты узнаешь, какой он, когда встретишься с ним, ответил Цин Юаньцзы, и в его глазах появилось странное выражение. Теперь мне очень любопытно узнать об этом старшем, размышлял Хань Ли с задумчивым выражением лица. Тем временем Цин Юаньцзы взмахнул рукавом к барьеру белого света впереди, и оттуда сразу же вырвалась вспышка золотого света, превратившись в гигантский золотой меч длиной более 100 футов. Меч без колебаний устремился к световому барьеру, и с оглушительным грохотом по всей поверхности светового барьера пробежала рябь. Почти одновременно с острова раздалось несколько яростных криков. «Кто посмел напасть на наш остров Золотого Пламени? Вы не знаете, что это обитель мастера Золотого Пламени?» Внутри светового барьера мгновенно появилось несколько фигур, оказавшись 4 охранниками в золотых доспехах, и все они немедленно повернулись к Цин Юаньцзы и Хань Ли с яростным выражением лица. Однако, увидев Цин Юаньцзы, 4 охранников поспешно поклонились. «Ах, это мастер Цин!» Было совершенно ясно, что все охранники узнали Цин Юаньцзы, и их разъяренные выражения на лицах сразу же исчезли. Хань Ли обратил свое духовное чувство к этим 4 охранникам и обнаружил, что все они находятся на стадии пространственного закаливания. Однако во всех их телах была яркая аура, так что они явно не были обычными людьми. «Барон Золотого Пламени, почему бы тебе не встретиться со своим старым другом?» Цин Юаньцзы обратился к Золотому дворцу, не обращая внимания на 4 охранников в золотых доспехах. Хотя его голос был не очень громким, он явно использовал какую-то секретную технику, благодаря которой его голос был слышен на весь остров. «Заходи сам, Цин Юаньцзы. Ты просишь меня выйти, чтобы поприветствовать тебя». В ответ из Золотого дворца раздался равнодушный мужской голос. Он шел откуда-то издалека, но также был очень отчетливо слышен Хань Ли и Цин Юаньцзы. «Хе-хе, тогда прошу простить меня за мое вторжение. Вы можете идти впереди меня», — с улыбкой сказал Цин Юаньцзы 4 охранникам. 4 охранников в золотых доспехах поспешно и уважительно ответили: «Да, пожалуйста, пойдемте с нами, старший». Таким образом, охранники провели Хань Ли и Цин Юаньцзы через световой барьер, спустившись к дворцу на острове. Вскоре после этого Цин Юаньцзы небрежно сидел в просторном зале, а Хань Ли сидел рядом с ним в более жесткой и уважительной позе. На главном сиденье в зале сидел мужчина средних лет в золотой мантии, с золотой короной дракона на голове и со спокойным выражением лица. «Я вижу, что этот господин с тобой является культиватором на средней стадии интеграции тела. Может быть, ты принял его в качестве своего ученика, зная, что твоя жизнь скоро подойдет к концу? Кто-то его ранга в таком возрасте действительно достоин быть твоим наследником. Однако в последний раз, когда я посещал старика Яна, помнится, он сказал мне, что у тебя есть ученица», — сказал человек в золотой короне. У этого человека была светлая, как нефрит, кожа и очень грациозная и утонченная внешность. Он был владельцем этого места, культиватором стадии Великого Вознесения, носивший имя барона Золотого Пламени. Почти каждый дюйм его тела был украшен мерцающими золотыми аксессуарами, и Хань Ли потерял дар речи при виде этого. В то же время он наконец понял, что Цин Юаньцзы сказал ему ранее. «Боюсь, ты ошибся, брат Цзинь. Господин даосист Хань всего лишь один из моих знакомых. Уверен, что ты помнишь случай, который произошел несколько сотен лет назад, когда представители расы падёнок охотились на люди, которые пытались украсть божественный эликсир адской реки. Тогда я впервые встретил господина даосиста Ханя. Что касается ученицы, о которой ты говоришь, она уже стала моей приемной дочерью, и хотя она также обладает выдающимися способностями, она пока только на стадии пространственного закаливания», — с улыбкой объяснил Цин Юаньцзы. «А ты, должно быть, тот, кто отвлек адского молниеносного зверя для тех, кто пытался украсть эликсир. Если я правильно помню, разве все в этой группе не были захвачены расой падёнок? Как это произошло? Господину даосисту Ханю удалось сбежать? Может быть, это ты его спас?» — спросил человек в золотой короне с оттенком недоумения в глазах. Все было не совсем так. Я действительно был тем, кто помог господину даосисту Ханю сбежать из адской реки, но, пожалуйста, не пойми неправильно, я сделал это только потому, что господин даосист Хань из той же расы, что и я. Кроме того, я также нуждался в его услугах, чтобы он сделал кое-что вместо меня во внешнем мире, спокойно сказал Цин Юаньцзы. Понятно. Если подумать, прошло более 1000 лет с тех пор, как ты в последний раз навещал меня. Теперь, когда ты здесь с господином даосистом Ханем, я уверен, что ты пришел ко мне не просто поболтать, верно? Серьезно спросил барон Золотого Пламени. «Мне действительно нужно кое-что обсудить с тобой, господин даосист Цзинь», — с улыбкой сказал Цин Юаньцзы.
Я так и знал. Мы немного ближе друг к другу, чем все остальные старики в Адской реке, но мы определенно не настолько близки, чтобы ты мог нанести мне визит сразу после того, как выйдешь из уединения. Зачем ты хотел меня видеть? Бесстрастно спросил барон Золотого Пламени. Цин Юаньцзы был довольно недоволен холодным и неприступным поведением барона Золотого Пламени, и выражение его лица слегка помрачнело. «Я здесь не для того, чтобы принуждать тебя к чему-либо. Я только хочу предложить взаимовыгодный обмен. Если тебя что-то не устроит, я определенно не буду форсировать этот вопрос». Барон Золотого Пламени многозначительно взглянул на Цин Юаньцзы, а затем на его лице появилась легкая улыбка. «Ха-ха, прости меня, брат Цин, я давно ни с кем не общался, и, кажется, совсем забыл о манерах. Итак, что бы ты хотел предложить? В любом случае, я буду рад рассмотреть твое предложение. В таком случае, я перейду сразу к делу. Помнится, во время моего последнего визита ты проявил интерес к моей бусине 9 глаз и что ты был готов обменять на нее некоторые сокровища. Однако в то время она была нужна мне для чего-то другого, поэтому я отклонил твое предложение. В данном случае я взял с собой эту бусину и хотел бы обменять ее на то, что мне нужно. Что скажешь, брат Цзин? Сказав это, Цин Юаньцзы провел рукавом по столу рядом с собой, и по вспышке золотого света появилась ярко-зеленая нефритовая шкатулка. Услышав это, сдержанный вид барона Золотого Пламени сразу же слегка треснул, и он пристально посмотрел на коробку на столе. Только после, казалось бы, больших усилий ему, наконец, удалось силой оторвать взгляд от коробки. Было совершенно ясно, что он очень высоко ценит эту бусину 9 глаз, и он сказал: «Раз ты так прямолинеен, я тоже не буду терять время. Что ты хочешь взамен? Если ты не попросишь одно из моих незаменимых сокровищ, я могу подумать над твоим предложением». Хань Ли был в восторге, увидев это. Судя по текущей ситуации, казалось, что есть очень хороший шанс, что он сможет получить немного божественного эликсира Адской реки. Цин Юаньцзы улыбнулась и ответила: «Я хочу 3 флакона божественного эликсира Адской реки и кусок самоисцеляющейся почвы». Абсолютно нет. Эта бусина 9 глаз действительно обладает экстраординарными способностями, когда дело доходит до усовершенствования инструментов, но она далеко не настолько ценна, чтобы ее можно было обменять на эти предметы. Если оставить в стороне божественный эликсир Адской реки, самоисцеляющаяся почва — один из лучших существующих материалов с элементом Земли, и другие материалы не смогут с ней сравниться. У меня есть очень мало этой почвы, и я планирую использовать ее для закаливания сокровища для преодоления моей следующей трибуляции. Так что я, конечно, не могу отдать ее тебе, сказал барон Золотого Пламени, яростно качая головой. Я, естественно, знаю об этом, но что, если я добавлю еще и эти 3 вещи? Цин Юаньцзы ничуть не удивился отказу барона Золотого Пламени, и с уверенной улыбкой на земле он снова провел рукавом по столу, вызвав 3 странных ромбовидных предмета. Эти 3 предмета напоминали наконечники копий размером с кулак и мерцали золотым светом. Эти предметы были покрыты странными красными рунами и выглядели довольно загадочно. Барон Золотого Пламени слегка запнулся при виде этих предметов, а затем внимательно их осмотрел, но, похоже, не обнаружил ничего странного. Таким образом, он сделал хватательное движение, чтобы взять один из предметов для более тщательного изучения. Неужели это? В то же время Хань Ли пристально смотрел на 2 других золотых предмета на столе, так как чувствовал очень знакомую ауру, исходящую от них. Осмотрев золотой предмет в своей руке какое-то время, выражение лица барона Золотого Пламени начало слегка меняться. «Я не уверен, но это, кажется, легендарная дьявольская божественная молния Ваджры», довольно нерешительно сказал барон Золотого Пламени, повернувшись к Цин Юаньцзы. «Ты очень проницателен, брат Цзинь. Несколько лет назад я получил несколько листьев золотого молниеносного бамбука, и мне потребовалось несколько столетий, чтобы усовершенствовать только 6 кусочков этой молнии. Я оставил себе половину, поэтому я уверен, что это достаточная демонстрация моей искренности. Твоя следующая крупная небесная трибуляция близко, и дьявольская божественная молния Ваджры является исключительным оружием против внеземных небесных дьяволов. Эти дьяволы могут быть чрезвычайно неприятными во время трибуляций, и обычные сокровища оказывают на них минимальное воздействие. С этой молнией ты сможешь защитить себя от них гораздо лучше, чем любым другим сокровищем. Если бы не тот факт, что мне удалось усовершенствовать достаточное количество для себя, я бы определенно не стал бы предлагать их тебе, сказал Цин Юаньцзы с легкой улыбкой на лице. Глава 1867. Гость. Барона Золотого Пламени, похоже, это очень соблазнило, и он глубоко задумался. Тем временем в глазах Хань Ли промелькнуло странное выражение, когда он услышал название «Дьявольская божественная молния Варджры». Неудивительно, что эти 3 предмета показались ему знакомыми,
Они были изготовлены из листьев золотого молниеносного бамбука, которые он дал Цин Юаньцзы в качестве основного материала. Эти листья происходили из того же источника, что и стебель золотого молниеносного бамбука, поэтому их ауры, естественно, были очень похожими. Несмотря на то, что эта молния должна была быть эффективным оружием против небесных дьяволов других миров, это были небесные дьяволы, которые появлялись только тогда, когда кто-то делал попытку прорыва на стадию Великого Вознесения или претерпевал небесные трибуляции на стадии Великого Вознесения, так что сейчас ему не стоило беспокоиться об этом. Хотя Хань Ли случайно наткнулся на рынке одной чужеземной расы на метод закаливания этой молнии, он был ошеломлен огромным количеством материалов элемента молнии, необходимых для ее закаливания. В то время он знал, что не сможет собрать все необходимые материалы и что он все равно не сможет их усовершенствовать, поэтому он неохотно отложил это дело в сторону. Тот факт, что даже Цин Юаньцзы смог усовершенствовать только 6 частей этой молнии за несколько столетий, еще раз подтвердил то, что это было за пределами его возможностей, и казалось, что у него не было никаких шансов усовершенствовать эту молнию до того, как он достигнет поздней стадии интеграции тела. 3 кусочков дьявольской божественной молнии Ваджры действительно достаточно, чтобы обменять на самосозидающую землю, но я не понимаю одного: разве у тебя самого нет божественного эликсира адской реки? Зачем ты проделал весь этот путь, чтобы обменяться со мной? Скептически спросил барон Золотого Пламени. Весь мой эликсир был одолжен кое-кому более 100 лет назад, а господину Даосисту Ханю требуется этот предмет, чтобы преодолеть узкое место его следующей стадии интеграции тела. Я должен ему одолжение из-за соглашения, которое мы заключили, поэтому мне не оставалось ничего другого, кроме как прийти к тебе, чтобы попытаться получить немного эликсира, объяснил Цин Юаньцзы. Ты обещал ему божественный эликсир адской реки? Похоже, ты действительно в долгу перед ним. Проговорил барон Золотого Пламени, повернувшись к Хань Ли с оттенком удивления в глазах. Хань Ли слегка поклонился в знак уважения и воздержался комментариев. Я действительно должен ему очень большую услугу. Хорошо, я сказал тебе все, что хотел сказать. Если ты все еще не можешь принять решение, тогда мне придется пойти к кому-нибудь другому, кто тоже скоро столкнется с молниеносным испытанием, и я уверен, что он будет более чем счастлив обменяться со мной, многозначительно сказал Цин Юаньцзы. Ха-ха, я не говорил, что отказываюсь, брат Цин. Раз ты искренен со мной, и я тоже должен тебе услугу, я соглашусь на этот обмен, усмехнулся барон Золотого Пламени после краткого размышления. Ты принял мудрое решение, брат Цзинь. Это определенно взаимовыгодный обмен для нас обоих, восторженно ответил Цин Юаньцзы. Барон Золотого Пламени улыбнулся, а затем внезапно открыть рот, выплюнув 4 шара духовного света, 3 из которых были белыми, а другой — желтыми. Они состояли из 3 маленьких флаконов из белого нефрита и шкатулки из желтого нефрита. По взмаху его руки эти 4 предмета одновременно полетели к Цин Юаньцзы. В то же время он махнул другой рукой в сторону зеленой нефритовой коробки на столе, а также 2 других частей дьявольской божественной молнии Ваджры, и все эти предметы оказались в его руках. Тем временем Цин Юаньцзы также взял в свои руки маленькие пузырьки и коробку из желтого нефрита и сразу же начал внимательно осматривать предметы своим духовным чутьем. Через некоторое время на его лице появилось довольное выражение. «Я действительно должен поблагодарить тебя, брат Цзинь. Господин Даосист Хань, вот твой божественный эликсир адской реки». Сказав это, Цин Юаньцзы бросил 3 маленьких флакона Хань Ли движением запястья, и Хань Ли поспешно принял их в ликующей и благодарной манере. Цин Юаньцзы изначально согласился дать ему только 2 флакона этого эликсира, но теперь он дал ему все 3 флакона, явно в качестве дополнительной награды за все материалы, которые он собрал. Казалось, что он принял мудрое решение, предложив все собранные им материалы, а не утаив некоторые из них. Этот божественный эликсир адской реки был чрезвычайно ценен, но для Цин Юаньцзы не был очень полезен, поэтому он, естественно, не собирался скупиться на него. Барон Золотого Пламени явно был очень доволен этим обменом и начал болтать с Цин Юаньцзы. Они обменялись некоторыми малоизвестными новостями о мире духов, а также некоторой информацией о культивации, и Хань Ли также извлек пользу из их разговора. Почти 2 часа пролетели в мгновение ока, и Цин Юаньцзы наконец встал, чтобы попрощаться. Барон Золотого Пламени не пытался задержать его, но он тоже поднялся на ноги, чтобы проводить Цин Юаньцзы до ворот своего дворца. Именно в этот момент в воздухе над островом раздался оглушительный грохот, заставивший весь дворец содрогнуться. Казалось, что-то ударило по ограничению над островом. Все 3 в зале были очень встревожены этим и обменялись слегка растерянными взглядами. Это была откровенная провокация. Цин Юаньцзы ударил по острову ограничением, казалось бы, мощным ударом цемеча, но на самом деле удар не обладал большой силой, тогда как только что раздавшийся шум явно был вызван полным нарушением ограничения. Барон Золотого Пламени быстро пришел в себя и с яростным выражением на лице сделал ручную печать, чтобы активировать какую-то способность. Однако в следующее мгновение в воздухе над залом внезапно раздался мужской голос.
Барон Золотого Пламени, Цин Юаньцзы, вы там? Поторопись и выходите, чтобы поприветствовать меня, ничтожество. Голос был очень грубым и неотесанным, и выражение лиц барона Золотого Пламени и Цин Юаньцзы слегка изменилось, переглянувшись между собой. Почему никто еще не вышел поприветствовать меня? Ты хочешь, чтобы я сравнял это место с землей? Человек снаружи, казалось, стал терять терпение, и как только его голос умолк, за пределами дворца быстро раздались оглушительные удары. Сразу же после этого над всем островом прокатилась вспышка пространственных флуктуаций, снаружи зала вспыхнул золотой свет, и в зал ворвался в панике охранник в золотых доспехах. Мастер, человек снаружи. Я знаю, кто он, можешь быть свободен. Брат Цзян, похоже, ты не сможешь уйти в ближайшее время. Пойдем и поприветствуем этого старого монстра вместе. Иначе он действительно может уничтожить весь мой остров, сказал барон Золотого Пламени. Кажется, у меня нет другого выбора, кроме как встретиться с ним. Судя по прошлому опыту, это будет не очень приятно, покорно вздохнул Цин Юаньцзы. Барон Золотого Пламени также покорно вздохнул, а затем сложил ручную печать, после чего его тело вспыхнуло золотым светом, и тогда слой Золотого Пламени, казалось, полностью окутал его. Раздался глухой удар, и пламя внезапно рассеялось, в то время как барон Золотого Пламени также внезапно исчез. Это была чрезвычайно редкая техника огненного движения. Тем временем Цин Юаньцзы просто летел ко входу в зал в виде полоски золотого света, но по пути растворился в воздухе. Таким образом, Хань Ли был единственным, кто остался в зале. Он невольно задался вопросом, что за существо могло вызвать такую настороженную реакцию у пары существ в стадии Великого Вознесения. Он не хотел встречаться с этой могучей фигурой, но встреча казалась неизбежной. Имея это в виду, Хань Ли глубоко вздохнул, и позади него раздался удар грома, после чего на его спине появилась пара полупрозрачных крыльев. Он взмахнул крыльями и исчез в виде дуги лазурно-белых молний. В воздухе на высоте более 10 тысяч футов над островом Цин Юаньцзы и барон Золотого Пламени столкнулись с гигантским существом длиной более 1000 футов, и у обоих на лицах было почтительное выражение. Гигантское существо было блестящим угольно-черным жуком, а на голове жука стоял худощавый пожилой мужчина. На вид мужчине было около 60 лет, у него были глубоко посаженные глаза и большие ноздри. На нем был набор ярких мантий и ожерелье из мерцающих серебряных бусин на шее, каждая бусина которого была размером с яйцо. Весьма тревожным выглядело то, что не только белый световой барьер исчез, но и 3 других охранников в золотых доспехах были туго связаны белой нитью, вылетевшей изо рта жука. Эти охранники неудержимо кружились в воздухе, выставляя себя полными дураками. Когда Хань Ли появился позади Цин Юаньцзы в виде лазурно-белой дуги молнии, барон Золотого Пламени оценивал пожилого человека, стоящего на вершине жука, с натянутой улыбкой на лице, не обращая внимания на 3 своих связанных подчиненных. «Брат Пустотный Дух, ты очень редко находишь время навестить меня. Пожалуйста, спустись в мой дворец, чтобы выпить духовного чая». «Хе-хе, ты так говоришь, но на самом деле ты надеешься, что я никогда не приду к тебе в гости, верно?» Пожилой человек откровенно усмехнулся. «Я бы не осмелился так подумать. Кстати, как ты узнал, что брат Цзян тоже пришел навестить меня?» Выражение лица барона Золотого Пламени слегка изменилось, и он поспешно сменил тему разговора, направив ее на Цин Юаньцзы. Цин Юаньцзы, естественно, внутренне выругал барона Золотого Пламени за то, что тот бросил его на растерзание волкам, но, заставив себя улыбнуться, сказал: «Мне также было интересно, как вы узнали, что я пришел навестить брата Цзиня?» «Ха, я не просто посетил твою пещерную резиденцию, я посетил всех в этой адской реке. 2 из них были в уединении и не хотели меня видеть, но они вышли мне навстречу после того, как я разрушил их жилище. Надо было просто подчиниться с самого начала», — самодовольно захохотал пожилой мужчина. Глава 1868. Непредсказуемые перепады настроения. Не только барон Золотого Пламени и Цин Юаньцзы переглянулись между собой с кривой улыбкой на лицах. Услышав это, Хань Ли также был ошеломлен тем, что только что услышал. «Мне нужно кое о чем поговорить с вами двумя, так что я присяду в вашем дворце. Барон Золотое Пламя, у тебя отличное зеленое духовное вино, мне 8 кувшинов», — небрежно сказал пожилой мужчина. 8 кувшинов. Ты, конечно, шутишь, брат Пустотный Дух. На приготовление каждого кувшина зеленого духовного вина уходит несколько столетий, а у меня всего 4 кувшина, с кривой улыбкой сказал барон Золотого Пламени. «Ха-ха, тогда хватит 4 кувшинов, на один присест хватит», — хмыкнул пожилой мужчина. После этого он сделал ручную печать, и гигантский жук под его ногами внезапно исчез в виде столба черного дыма. Затем черный дым взметнулся вверх и исчез в его рукаве, как призрачная змея.
Пожилой мужчина полетел вниз к дворцу в виде полоски черного света, и барону Золотого Пламени не оставалось ничего другого, кроме как смиренно вздохнуть, сделав хватательное движение вперед. 3 охранника в золотых доспехах, подвешенные в воздухе, тут же перестали вращаться, а белая нить вокруг них осыпалась. Они все еще чувствовали сильное головокружение, но как только они стабилизировались, они немедленно поклонились барону Золотого Пламени со стыдливым выражением лица. «Спасибо, что спасли нас, мастер. Наша некомпетентность опозорила вас. Это не ваша вина, силы этого человека намного превосходят даже мои собственные. Просто восстановите ограничения в обязательном порядке», — сказал барон Золотого Пламени, покачав головой, а затем спустился к дворцу полосой золотого света. «Пойдем со мной, господин Даосист Хань, но будь начеку, этому старому монстру очень трудно угодить», — вздохнул Цинь Юаньцзы, а затем исчез в воздухе в виде полоски золотого света. Хань Ли на мгновение остановился на месте с задумчивым выражением лица, а затем тоже полетел во дворец. Через несколько мгновений все прибыли в тот же зал и заняли свои места. Однако главное место теперь занимал пустотный дух, а не барон Золотого Пламени. Как только все заняли свои места, барон Золотого Пламени хлопнул в ладоши, и 4 прекрасных служанки, одетые в платье с золотой вуалью, немедленно вошли в зал, положив каждому несколько драгоценных духовных фруктов. «Где зеленое духовное вино? Ты же не пытаешься обмануть меня этой штукой, правда, барон Золотого Пламени?» Усмехнулся пустотный дух, закатив глаза на духовные плоды. Барон Золотого Пламени силой подавил свои ярости и объяснил: «Будь уверен, брат пустотный, зеленое духовное вино можно сварить только в высшем тысячелетнем льду, и я уже послал своего человека, чтобы забрать его». «Хорошо, но лучше не заставляй меня ждать слишком долго», — крикнул пустотный дух, а затем взял красный духовный плод, похожий на персик, и проглотил его всего за несколько укусов, даже не удосужившись выплюнуть сердцевину фрукта. Увидев это, Хань Ли потерял дар речи. Именно в этот момент пожилой мужчина взглянул на него, а затем в его глазах появился намек на интригу. «Я вижу, что твой костный возраст составляет чуть более 2000 лет, но ты уже достиг средней стадии интеграции тела. Это весьма впечатляет. Ты младший из той же расы, что и Цин Юаньцзы». Хань Ли не только не польстили хвалебные слова пожилого человека, но по его спине сразу же пробежал холодок, и он поспешно поднялся на ноги, чтобы почтительно поклониться. Младший хан отдает дань уважения старшему пустотному духу. «Действительно, я из той же расы, что и старший Цзян». Даже культиватор на стадии Великого Вознесения, такой как Цин Юаньцзы, очень настороженно относился к этому человеку, поэтому он, естественно, должен был проявлять к нему величайшее уважение. Было совершенно невероятно, что он смог определить возраст Хань Ли всего одним взглядом, и Хань Ли оставалось надеяться, что пожилой человек проявил к нему лишь мимолетный интерес, а затем сменит тему. Однако все пошло не так, как он надеялся. Услышав это, глаза пожилого человека загорелись, и он удивленно щелкнул языком, продолжив: «Твой уровень способностей чрезвычайно высок даже в контексте всего мира духов. Цин Юаньцзы, помнится, твоя человеческая раса незначительная второстепенная раса, верно? Почему у человеческой расы не только есть культиватор стадии Великого Вознесения, подобный тебе, но и среди них есть кто-то со способностями этого сопляка Ханя? Может быть, вы намеренно солгали мне о силе человеческой расы?» Выражение лица Цин Юаньцзы слегка изменилось от его слов, и он поспешно объяснил: «Я бы не осмелился сделать это, брат пустоты. Наша человеческая раса на самом деле всего лишь второстепенная раса. Я едва ли достичь своей нынешней базы культивации, однако в результате я больше не человек. Что касается удивительных способностей господина Даосиста Ханя, это не так уж и странно. Каждой расы есть в высшей степени талантливый вундеркинд или два, просто тебе довелось столкнуться с ним, брат пустотный дух. Конечно, наша человеческая раса не может сравниться с твоей расой». «Вот как. Наша раса, падёнок, действительно довольно сильна, но я никогда не видел, чтобы кто-либо из нашей расы достиг такого уровня культивации в таком молодом возрасте. Господин Даосист Хань, как насчет того, чтобы ты стал приглашенным старейшиной нашей расы? Мы обеспечим тебя всем, что нужно для твоей будущей культивации», — сказал пожилой мужчина, повернувшись к Хань Ли с легкой улыбкой на лице. Выражение лица Цин Юаньцзы резко изменилось, услышав его, и он открыл рот, чтобы что-то сказать, но в конце концов воздержался от этого. Хань Ли тоже был очень удивлен этим предложением, но тут же дал эвфемистический отказ. «Я чрезвычайно польщен вашим любезным предложением, старший, но наш человеческий род вот-вот столкнется с серьезным испытанием. Мои силы не так уж значительны, но я связан долгом помочь нашему человеческому роду преодолеть это испытание». Услышав это, выражение лица пожилого человека сразу же помрачнело, и он обвинил: «Испытание. Ты используешь предлог, чтобы успокоить меня». В то же время из его тела вырвался взрыв невидимого давления прямо на Хань Ли. «У меня точно нет таких намерений, старший».
Хань Ли знал, что у этого человека очень эксцентричный характер, но он никогда не думал, что пустотный дух нападет на него вот так. В ответ на давящее на него давление он поспешно создал защитный слой золотого света вокруг своего тела. Раздался оглушительный грохот, и взрыв огромной силы обрушился на его плечи, заставив слегка пригнуться, а защитный золотой свет вокруг него яростно вспыхнул, словно вот-вот рассыплется. В то же время из всех суставов его тела в быстрой последовательности раздалась череда тресков и хлопков. Если бы на месте Хань Ли стоял обычный культиватор интеграции тела, он, по крайней мере, получил бы серьезные травмы от этого и мог бы легко быть убит на месте. Интересно, размышлял пожилой мужчина, и мрачное выражение его лица снова сменилось интригой. Сразу после этого он резко поднялся на ноги, и давление на Хань Ли стало еще сильнее. Плечи Хань Ли качнулись, и его лицо слегка побледнело, но он твердо сидел на месте, однако деревянный стул под ним уже превратился в пыль из-за глухого удара. «Пожалуйста, пощади его, брат пустотный дух». Цин Юаньцзы, наконец, вмешался и, взмахнув рукавом, послал вспышку золотого света, вырвавшуюся из его рукава. Раздался глухой удар, и две вспышки огромной силы столкнулись перед Хань Ли, в конце концов погасив друг друга. Давление на плечи Хань Ли сразу же уменьшилось, и он почувствовал себя легким, как воздух. Он вздохнул с облегчением, но в то же время был крайне ошеломлен силами этого пустотного духа. Неудивительно, что даже Цин Юаньцзы и барон Золотого Пламени так настороженно относились к нему, и его силы действительно были намного выше по сравнению с ним. Вместо того, чтобы прийти в ярость от вмешательства Цин Юаньцзы, глаза пустотного духа тут же загорелись, и он сказал: ты хочешь сразиться со мной, Цин Юаньцзы? Я слышал, что ты недавно культивировал новую способность, и я бы хотел на это посмотреть». Таким образом, он больше не обращал внимания на Хань Ли, который не знал, что и делать. Он не знал, действительно ли у этого человека было такое сильное стремление к битве, или он просто притворялся. Какое-то воспоминание, казалось, всплыло в голове Цин Юаньцзы, и выражение его лица слегка изменилось, а он заставил себя улыбнуться, сказав: «Конечно, нет, брат пустотный дух, я бы не осмелился бросить тебе вызов. Я только надеялся, что ты пощадишь господина даосиста Ханя, поскольку он, в конце концов, младший из моей человеческой расы». В глазах пожилого мужчины мелькнуло разочарование, и он, казалось, сильно расстроился. «Значит, ты не хочешь?» Это разочаровывает. Так и быть, я отпущу его, раз уж ты вмешался. Хорошо, тогда давай сразу перейдем к делу. Брат пустотный дух, я слышал, что вы культивировали более 1000 лет, готовясь к восхождению в мир истинных бессмертных. Что привело вас сюда? Вы упомянули, что посетили всех остальных в Адской реке. Вы хотели обсудить со всеми нами что-то важное? С любопытством спросил барон Золотого Пламени. Конечно, хочу. Думаешь, я пришел сюда, потому что мне скучно и мне нечего делать? Дай мне свой божественный эликсир Адской реки. Взамен я принес 5 первозданных таблеток и яйца тысячелетних вселенских насекомых, прямо сказал пожилой мужчина. Что? Вам нужен божественный эликсир Адской реки? Какая вам, брат пустотный дух, польза от божественного эликсира Адской реки? Цин Юаньцзы и барон Золотого Пламени были очень удивлены, услышав это, как и Хань Ли. Что за реакция? Я всего лишь прошу твой божественный эликсир Адской реки. Ты думаешь, что мои 5 первозданных таблеток и яйца тысячелетних вселенских насекомых не стоят твоего эликсира? Выражение лица пожилого мужчины снова слегка помрачнело. Конечно, нет. Просто я только что обменял весь свой эликсир с господином даосистом Цинем, поспешно объяснил барон Золотого Пламени. Глава 1869. Йодкая бессмертная таблетка. Это правда, Цин Юаньцзы. Пожилой мужчина повернулся к Цин Юаньцзы с оттенком удивления в глазах. Я действительно только что обменял божественный эликсир Адской реки господина даосиста барона Золотого Пламени на кое-какие другие предметы. Этот эликсир ведь совершенно бесполезен для вас на вашем уровне культивации, брат пустотный дух. У других существ в вашей расе падёнок нет доступа к неограниченному количеству эликсира, но для вас это не проблема, не так ли? Цин Юаньцзы тоже был весьма удивлен. Во-первых, я добываю этот эликсир не для собственного потребления. Во-вторых, в нашей расе падёнок тратится много божественного эликсира Адской реки, так что наши запасы далеко не так велики, как вы думаете. Я уже израсходовал весь оставшийся эликсир в нашей расе падёнок. Иначе я бы не обращался к вам и барону Золотого Пламени. Мне удалось получить немного эликсира от других, но этого все еще недостаточно. Следовательно, мне не важно, для чего вам нужен эликсир, и я готов обменять его на что-то вдвое дороже его стоимости, серьезно сказал пожилой мужчина.
Выражение лица Цин Юаньцзы слегка изменилось, когда он услышал это, и он глубоко задумался. Тем временем выражение лица Хань Ли оставалось неизменным, но его сердце бешено колотилось в груди. Напротив, барон Золотого Пламени скрестил руки на груди и с улыбкой оценил разворачивающуюся ситуацию, уверенный в том, что этот вопрос его больше не касается. С моей стороны было бы неправильно отклонять такое предложение, но, к сожалению, я уже отдал эликсир господину Даосисту Ханю, поэтому я не могу предложить его вам, даже если бы захотел. Цин Юаньцзы, наконец, вздохнул, покачав головой. Ты дал эликсир ему. Пожилой мужчина слегка нахмурил брови, демонстрируя недовольство. Верно. Я должен господину Даосисту Ханю большую услугу, и я пообещал ему божественный эликсир адской реки в качестве компенсации. Если вы захотите силой забрать эликсир у господина Даосиста Ханя, боюсь, мне придется вмешаться, торжественно сказал Цин Юаньцзы. А, похоже, ты действительно в долгу перед этим щенком, раз ты говоришь такие нехарактерные для тебя вещи. У меня может быть вспыльчивый характер, но я не опустился бы до того, чтобы грабить младших. Однако, если он сам захочет обменять со мной эликсир, ты не будешь вмешиваешься, не так ли? Спросил пожилой мужчина. Конечно. Если господин Даосист Хань захочет передать эликсир, я, естественно, не буду совать свой нос в это дело, утвердительно ответил Цин Юаньцзы. Хорошо. Таким образом, пожилой мужчина довольно кивнул и повернулся к Хань Ли с улыбкой на лице. Сердце Хань Ли дрогнуло при виде улыбающегося пустотного духа, и он поспешно сложил кулак в приветствии, пытаясь дать объяснение. Старший, эликсир. Нечего и говорить. У меня действительно властный характер, но я не буду запугивать младших в корыстных целях. Раз мне нужен твой эликсир, то я сделаю так, что ты добровольно отдашь его мне, уверенно перебил его пожилой мужчина. Сразу же после этого он провел рукавом по столу рядом с собой, и во вспышке черного света появилось около дюжины нефритовых флаконов разного размера. Вот некоторые таблетки, которые я собирал на протяжении многих лет, которые могут улучшить базу культивации стадии интеграции тела, и это количество таблеток превышает ценность одного флакона божественного эликсира адской реки. Сколько флаконов эликсира у тебя есть? Взамен я дам тебе соответствующее количество таблеток, усмехнулся пожилой мужчина. Несмотря на то, что Цин Юаньцзы и барон Золотого Пламени больше не использовали эти таблетки, они все еще были ошеломлены их видом. Любого флакона с этими таблетками было бы достаточно, чтобы начать войну между существами стадии интеграции тела во внешнем мире, и такое большое количество этих таблеток было бы определенно выше по ценности, чем один флакон божественного эликсира адской реки. Пожилой мужчина небрежно достал сразу несколько десятков флаконов с этими таблетками, и Цин Юаньцзы, и барон Золотого Пламени невольно повернулись к Хань Ли, чтобы оценить его реакцию. Хань Ли тоже на мгновение запнулся при виде этих таблеток, но вместо того, чтобы прийти в восторг от их вида, на его лице появилось довольно странное выражение. После недолгого колебания он поднял руку и сделал хватательное движение, в результате чего один из маленьких пузырьков оказался в его руках. Он снял крышку, затем высыпал лазурную таблетку и начал внимательно ее осматривать. Эта таблетка лазурной тени считается священной таблеткой расы Лазурного моря. Всего одна пилюля произведет эффект, эквивалентный примерно месяцу напряженной культивации, и она лишь немного выше среднего среди всех таблеток, которые я принес сюда, гордо заявил пустотный дух. Было совершенно ясно, что он был очень уверен в таблетках, которые предлагал. Эти таблетки действительно очень ценны, но боюсь, что я не могу предложить свой эликсир в обмен на них, сказал Хань Ли с кривой улыбкой. Пожилой мужчина слегка запнулся, а затем немедленно впал в ярость. Что? Ты думаешь, я даю тебе фальшивые таблетки? Цин Юаньцзы и барон Золотого Пламени также обменялись сбитыми с толку взглядами. Конечно, нет, старший, просто у меня уже есть много таблеток, которые могут улучшить мою базу культивации, поэтому эти таблетки не очень полезны для меня, поспешно объяснил Хань Ли. У тебя уже есть таблетки. Какие таблетки ты используешь? Ты хочешь сказать, что они лучше моих? Скептически спросил пожилой мужчина. Хань Ли, смиренно вздохнув, продолжил. Если вы мне не верите, мне не остается ничего другого, кроме как показать вам только свои таблетки, старший. Сказав это, он взмахнул рукой, и в его руке во вспышке духовного света появился маленький белый нефритовый пузырек. Он бросил пузырек пожилому человеку, который все еще был настроен весьма скептически, но начинал верить Хань Ли, судя по проявленному им спокойствию. Поймав флакон, он снял крышку, и приятный аромат тут же донесся до него. Выражение его лица слегка изменилось, и вместо того, чтобы сразу высыпать таблетку из флакона, он поднес горлышко флакона к носу и глубоко вдохнул, после чего на его лице появилось слегка растерянное выражение. «Брат Пустотный Дух, вы опытный мастер по изготовлению таблеток. Что вы думаете о таблетках господина Даосиста Ханя?» — спросил барон Золотого Пламени. Он не проявлял излишней скромности, так как это все равно не имело к нему никакого отношения.
С таблетками проблем нет, но у них довольно своеобразный аромат. Сказав это, пожилой мужчина высыпал из флакона таблетку размером с большой палец. Таблетка была огненно-красного цвета, на поверхности которой были с золотыми узорами, а вокруг нее кружился духовный свет, что делало ее похожей на живое существо. Это йодкая бессмертная таблетка. Ошибки быть не может. Как тебе удалось найти едкий ядовитый сорняк? Это бессмертное растение, которое давно вымерло в мире духов. Как и ожидалось от такого старого монстра, как пустотный дух, одного беглого взгляда было достаточно, чтобы он смог идентифицировать эту таблетку. Что? Эта таблетка была изготовлена с помощью йодкого ядовитого сорняка. Барон Золотого Пламени немедленно поднялся на ноги с ошеломленным выражением лица, услышав это, и намек на удивление также промелькнул в глазах Цин Юаньцзы. Больше пожилой мужчина ничего не сказал. Внимательно осмотрев таблетку в своей руке, он осторожно положил ее обратно в пузырек, а затем бросил пузырек обратно Хань Ли. Едкие бессмертные таблетки действительно гораздо более эффективны, чем те, которые у меня есть, так что вы не лгали. Однако тот факт, что ты смог найти едкий ядовитый сорняк и изготовить эти таблетки, показывает мне, что ты человек большого состояния. В конце концов, едкий ядовитый сорняк может быть очень полезен даже для существ в стадии Великого Вознесения, многозначительно сказал пожилой мужчина. Сердце Хань Ли слегка дрогнуло, и он уважительно отсалютовал, сказав: «Я знал только то, что это растение можно использовать для изготовления таблетки стадии интеграции тела. Я абсолютно не знал, что они могут быть также полезны существам в стадии Великого Вознесения. Не могли бы вы просветить меня по этому вопросу, старший?» Пустотный дух с улыбкой ответил: «Конечно, на самом деле это не секрет. Если культиватор на стадии Великого Вознесения сможет извлечь яд из йодкого ядовитого сорняка, а затем напрямую употребить этот яд, он сможет получить шанс прорваться через узкое место. Однако это, естественно, чрезвычайно опасно, и тот, кто будет следовать этому методу, может легко быть убит ядом. Кроме того, независимо от того, удастся им это или нет, его тело будет сильно опустошено, так что это отчаянная заявка на дальнейшее продвижение. Несмотря на то, насколько опасен этот метод, шансы на успех чрезвычайно малы, поэтому существует огромный дисбаланс между риском и вознаграждением. Это все равно, что пытаться преодолеть их следующую небесную трибуляцию. Кроме того, извлечение яда из йодкого ядовитого сорняка также является чрезвычайно сложным процессом, и даже тогда, когда растение не исчезло в мире духов, очень немногим людям удавалось это сделать. Цин Юаньцзы никак не среагировал на его слова, но в глазах барона Золотого Пламени была нерешительность и задумчивость. «Хорошо, раз тебе не нужны таблетки, я предложу тебе несколько сокровищ. Ты можешь выбрать любые 3 сокровища, которые тебе понравятся». Сказав это, пустотный дух провел рукавом по воздуху, и во вспышке духовного света его рукав резко увеличился в несколько раз по сравнению с первоначальным размером. Затем раздался слабый жужжащий звук, и сотни сокровищ бешено вырвались из его рукава. Некоторые из них испускали ослепительный свет, некоторые издавали резкие звенящие звуки, а некоторые мерцали и исчезали, словно были созданы из иллюзорного дыма. Единственной общей чертой среди этого разнообразного шведского стола сокровищ было то, что все они излучали чрезвычайно мощные ауры. Все они казались высокоранговыми духовными сокровищами, и были даже некоторые, которые излучали духовное давление не менее мощное, чем у серебряного кипригеля Хань Ли. Хань Ли, естественно, был очень удивлен, увидев это, и не мог подобрать слов. Барон Золотого Пламени и Цин Юаньцзы обменялись улыбками, увидев это, и первый внезапно усмехнулся. Брат Пустотный Дух, господин Даосист Хань явно очень богатый человек, так что, возможно, у него даже может быть несколько сокровищ из хаотического свитка духовных сокровищ. Если вам нужен его эликсир, тогда этих сокровищ, скорее всего, будет недостаточно, чтобы соблазнить его. Как насчет того, чтобы вы вытащили что-нибудь хорошее, чтобы мы с братом Цин тоже могли расширить наши горизонты? Глава 1870. Еще один фрагмент. Хочешь увидеть нечто хорошее? У тебя, барон Золотое Пламя, кишка не тонка, раз смеешь это говорить. У меня действительно есть несколько сокровищ, которые находятся в хаотическом свитке 1000 духовных сокровищ, и они даже более ценны, чем божественные духовные сокровища. Но ты правда думаешь, что я могу обменять их на божественный эликсир адской реки? Холодно усмехнулся пожилой мужчина, без колебаний отклонив просьбу барона Золотого Пламени. Хе-хе, понятно. Я слышал, что вы получили еще до вашего уединения довольно могущественное сокровище, которое, кажется, связано с высшим небесным сокровищем, и я действительно хотел его увидеть, слегка разочарованно сказал барон Золотого Пламени. Высшее небесное сокровище. Услышав это, выражение лица Цин Юаньцзы слегка изменилось. Пустотный дух мельком взглянул на барона Золотого Пламени и Цин Юаньцзы прищуренными глазами, а затем внезапно улыбнуться, согласившись.
Кажется, ты много знаешь о том, чем я занимался в последнее время. Сокровище, которое я получил, было лишь фрагментом высшего небесного сокровища, а не истинное высшее небесное сокровище. Раз ты уже упомянул об этом, было бы скупо с моей стороны не показать его вам. В таком случае нас с братом Цин действительно ждет пир. И я впервые увижу высшее небесное сокровище. Восторженно сказал барон Золотого Пламени. Мне удалось увидеть силу высшего небесного сокровища много лет назад, но уровень моей культивации в то время был намного ниже, и я находился довольно далеко, поэтому я никогда не видел, как на самом деле выглядело высшее небесное сокровище, которым, как одна из основных рас континента Тянь-Юань, должна владеть раса падёнок, верно? Говоря это, в глазах Цин Юань-Цзы также мелькнуло волнение. Сердце Хань Ли сердце слегка дрогнуло, услышав упоминание о высшем небесном сокровище, и он отвел взгляд от множества сокровищ в воздухе, переведя взгляд на пожилого человека. У нашей расы действительно есть высшее небесное сокровище, но оно было отдано главному насекомому нашей расы падёнок бесчисленное количество лет назад, и даже я раньше видел только иллюстрации этого сокровища. Высшее небесное сокровище в мире духов — это самые могущественные сокровища, которые этот мир способен выдержать, сказал пожилой мужчина, потирая руки. Раздался глухой удар, и между его рук появился шар красного света. В красном свете был объект, напоминающий курильницу для благовоний. Его поверхность была испещрена ямками и выпуклостями, на ней также было выгравировано несколько золотых рун и изображения зверей. У некоторых из этих зверей были головы сокола и тело лошадей, у некоторых головы свиней и тело драконов, но все они были повреждены и у них отсутствовали конечности. Трио Хань Ли естественным образом сфокусировало взгляд на предмете с разными выражениями на лицах. «Это фрагмент небесного высшего сокровища?» — спросил барон Золотого Пламени с ноткой скептицизма в глазах. Брови Цин Юаньцзы также слегка нахмурились, но вместо того, чтобы разозлиться из-за их подозрений, пустотный дух усмехнулся. «Хе-хе, я думал, что существа с твоей силой научились бы не судить о книге по обложке». Сказав это, он осторожно двинул пальцем в сторону курильницы, и раздался хрустящий ляск, после чего курильница слегка вздрогнула, и золотые руны на ее поверхности тут же загорелись. Чудовищные диаграммы наверху горелки тоже начали светиться красным светом, и этот красный свет проявился в недостающих частях диаграмм. Затем он щелкнул пальцем по курильнице во второй раз, и золотые руны на ее поверхности рассыпались на бесчисленные пятнышки золотого света, охватив всю курильницу. В красном свете ожили и изображения чудовищ, и казалось, что они вот-вот выскочат из горелки. В то же время из горелки вырвался огромный выброс первозданной мирской ци, превратившись в огромную невидимую силу, охватившую весь зал. Поднявшегося ранее на ноги Хань Ли ужасающее давление заставило покачнуться, а выражение его лица слегка изменилось. Цин Юаньцзы и барон Золотого Пламени по-прежнему крепко сидели на своих стульях, но они также были поражены явлением, исходящим от курильницы. Этот фрагмент высшего небесного сокровища я нашел случайно на древнем поле битвы глубоко в первозданном мире. То, что я только что продемонстрировал, составляло лишь около 10% полной силы этого сокровища. И если бы я высвободил всю его силу, оно определенно было бы не менее могущественным, чем 10 лучших сокровищ в хаотическом свитке 1000 духовных сокровищ, самодовольно сказал пожилой мужчина, снимая ручную печать и возвращая курильницу в свои руки. Даже фрагмент способен высвободить такую силу. Интересно, насколько устрашающим было бы истинное высшее небесное сокровище. Я действительно завидую твоей удаче, брат Пустотный Дух. С этим сокровищем у тебя будет больше шансов преодолеть свои будущие трибуляции, похвалил Цин Юаньцзы. Хе-хе, я, конечно, на это надеюсь. Однако испытание Вознесения, безусловно, не так просто преодолеть. Все существа из нашего мира духов, которые пытались преодолеть это испытание, были чрезвычайно осторожны и осмелились взяться за эту монументальную задачу только после того, как предусмотрели все меры предосторожности, но все же очень немногие в конце концов выжили. Если бы не тот факт, что я не уверен в своей способности преодолеть свое следующее большую небесную трибуляции, я бы рискнул. Если бы у меня было истинное высшее небесное сокровище, возможно, у меня был бы приличный шанс, но, к сожалению, мастер святых насекомых уже усовершенствовал высшее небесное сокровище нашей расы в часть своего тала, поэтому у меня нет возможности одолжить его, задумчиво вздохнул Пустотный Дух. Внезапно Цин Юаньцзы сказал нечто, отчего сердце Хань Ли екнуло. Я слышал, что несколько сотен лет назад в нашем мире духов появилось новое высшее небесное сокровище. Это правда. Почему я никогда не слышал об этом? Недоверчиво воскликнул барон Золотого Пламени. Я также получил эту новость от старейшины моей расы Хуа. Он сказал мне, что более 100 лет назад в хаотическом свитке 1000 духовных сокровищ появилось новое, и это вызвало огромный резонанс. Многие отправились на наш континент на поиски сокровища, и я слышал, что они даже совершали кровавое жертвоприношение, чтобы найти его, но безрезультатно. После этого никаких известий об этом сокровище не появлялось.
Никто не знает, развело ли оно разум сам по себе и спряталось, или было получено могущественной фигурой, которая использовала какую-то технику сокрытия, чтобы скрыть его. В любом случае, ни у кого нет никаких указаний на то, где оно может быть. Многие потратили удивительную цену, чтобы попытаться найти сокровище с помощью предсказаний, но в конечном итоге они тоже потерпели неудачу, поэтому им оставалось только сдаться, торжественным голосом сказал пустотный дух. Понятно, но как можно было скрыть высшее небесное сокровище даже от предсказания? Может быть, оно попало в руки истинного духовного существа. Сказал барон Золотого Пламени, покачав головой в шоке и недоверии. Маловероятно, что сокровище попало в руки истинного духовного существа. Большинство истинных духовных существ рождаются в мирах ниже мира истинных бессмертных, но, достигнув совершеннолетия, большинство из них поднимется в высшие миры или создают их собственное жилище, открыв альтернативное пространство. Следовательно, практически нет шансов, что они вступят в контакт с высшим небесным сокровищем. Если вы спросите меня, я думаю, что это высшее небесное сокровище как-то связано с духовным артефактом, который был рожден в альтернативном мире. Если это действительно так, то предсказание может сработать на нем раз или два, но как только это высшее небесное сокровище разовьет разум и сознание, будет неудивительно, что оно разовьет способность скрывать себя от предсказания, торжественно размышлял пустотный дух, и его гипотеза была недалека от истины. Это имеет смысл. Возможно, это действительно то, что произошло. В противном случае все основные расы до сих пор искали бы его. Я действительно благоговею перед вашими обширными знаниями и опытом, брат пустотный дух, восхищенным голосом сказал барон Золотого Пламени. Цин Юаньцзы тоже кивнул с выражением одобрения. Ха-ха, это не я додумался до всего этого. Старейшины нашей расы пришли к такому вердикту. Ладно, пока мы болтали, у тебя было достаточно времени подумать, господин Даосист Хань. Итак, ты выбрал себе сокровище. Пустотный дух внезапно повернулся к Ханьли, как будто он забыл о нем. Сердце Ханьли сразу же дрогнуло, когда он услышал это, и на его лице появилось странное выражение. Набравшись смелости, он сказал: «Эти сокровища действительно необычны, старший, но я все же предпочел бы сохранить свой божественный эликсир адской реки». К большому удивлению Ханьли, пожилой мужчина не пришел в ярость, услышав это. Вместо этого выражение его лица слегка помрачнело, и он сказал довольно угрожающим голосом: «Ни одно из них не привлекло твоего внимания. Неужели у тебя есть божественное духовное сокровище из хаотического свитка тысячи духовных сокровищ? В таком случае я не буду заставлять проблемы, но если нет, я расценю это как неуважение, возможно, мне придется наказать тебя за это». Ханьли знал, что нет смысла говорить что-то еще. Таким образом, он просто перевернул руку, и во вспышке серебряного света появился мерцающий серебряный кипригель. Он осторожно взмахнул им в воздухе, и из него вырвалась удивительная аура. В то же время во вспышке духовного света появились бесчисленные проекции серебряного кипригеля, создавая довольно загадочное зрелище. Это действительно божественное духовное сокровище из хаотического свитка тысячи духовных сокровищ. Похоже, что это сокровище с самым низким рейтингом, но, тем не менее, оно соответствует критерию. Сначала на лице барона Золотого Пламени появился намек на удивление, за которым последовала злорадная улыбка. Он явно наслаждался неудачей пустотного духа. Напротив, Цин Юаньцзы мог только криво улыбнуться. Теперь, когда ему дважды не удалось заключить сделку, пустотный дух начал проявлять нетерпение и разочарование. Некоторое время он сердито смотрел на Ханьли, а затем на его лице появилась холодная улыбка. «Кажется, твое богатство противоречит твоей базе культивации. Поскольку ты не нуждаешься ни в таблетках, ни в сокровищах, я покажу тебе кое-что, от чего ты точно не сможешь отказаться».